Сейчас научу прикольно свистеть, и для этого мне понадобятся только ваши руки. Для этого способа их должно быть две. Берем две руки и складываем их вот так. Теперь сгибаем эту ладонь, соединяем здесь ладони и соединяем вот здесь очень плотно. Никаких дырок быть не должно. Это отверстие и будет служить свистком. Внутри у нас по-прежнему должно быть пустое место. Сверху дырка закрывается губами, а внизу остается небольшое пространство. Губы мы прикладываем примерно до этого места, чтобы воздух входил в нашу конструкцию, а выходил через нижнюю дырку, то есть через пространство вот здесь.